Дмитрий Решковский. О Боже мой, благодарю за то, что дал моим очам ты видеть мир, твой вечный храм, и ночь, и звезды, и зарю. Пускай мучения мне грозят, благодарю за этот миг, за все, что сердце мне простит, о чем мне звезды говорят. Везде я чувствую, везде тебя, Господь, в ночной тиши и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Я жаждал Бога и не знал, еще не верил, не любил, пока рассудком отрицал, я сердцем чувствовал тебя, и ты открылся мне. Ты мир, ты все, ты небо и вода, ты голос бури, ты эфир, ты мысль поэта, ты звезда. Пока живу, тебе молюсь, тебя люблю.
Перед Николаем Гоголем молитва к тебе, о Матерь Пресвятая, дерзаю вознести мой глаз, лице слезами омывая, услышь меня в сей скорбный час. Прими теплейшее моление, мой дух от бед и зол избавь. Пролей мне в сердце умиление, на путь спасения наставь. Да буду чужд